Приходишь, только светать начинает, пиздец, все кипит, весь причал кипит яйцом. Отвечаю, это вообще просто пиздец. Елец весь вот такой. Кидаешь нихуя, хуяк, там полчасика проходит, минут 20, попухлится и на дно. И погнали, пар есть, пара, блядь. А ты что, тогда рыбу было ебать нихуя. Даже я вот маленько хапнул вот это. Адреналинчик. Средь бела дня и налим клевал нахуй. Да, ну конечно, она и сейчас бывает такое. Я как бы за яйцом, видишь, я сидел, за яйцом не хожу. А когда раньше ходили, тоже яйца ловишь, блядь, как на вино вытащишь. Чё? Я не знаю, что-то не хапнул, блядь. Сука, что-то было нахуй. Потычка. Да ты что, ёбаная, все, я, блядь, тебя не вытащу. Потычка была нахуй. Это уже что-то. Перкун, наш рядышком стоит сучара. Главное, чтобы не накололся. Красота. Или мы на твоей лодке ездили? Ну, мы ездили. А, на твоей? На 9 же. Ну а потом мы на Меркурии ездили. Милое дело, и тянет, заебись. Все нормально. Ебаная, давай ебало сюда, сувай, сука. Вот оно, блядь. Ты не добурил? Че, можешь палочку пробить? Прошел? Опа. Я с рыбой, блядь, буду. Уже что-то. Уже не пустой. Это только начало. Ну, кто надеется, надеется. Еще даже не стемнело нахуй. А? Ну, грамм 700-то есть. Это заебись. А? Ну, Раилька, респект тебе. Не зря. Да. Ехали уже не зря. Ой, вечерком в кляре пожаришь. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот это Все, с почином. Я говорю, в тот раз, когда промыла, я говорю, промыла весь была, получается. Камера отпускала, бах, Хариус стоит. То есть Хариус, тугнок стоял. Я на рубишку, говорю, метр от дна. От льда. Какой Хариус вытащил? Я говорю, что Хариус был было такой метр. Я его тут же, получается, ставлю на том же месте. На жердичку. Все. Тоже за дело взял. Отправил уже. Сегодня только. А вы что, вчера были-то? Не, мы в мороз почти не ездим. Было, нет? Ну вот 2 дня назад мы были, да? Было что? Какие-то карандаши какие-то были. Маленькие какие-то, блин. Я таких налимов никогда не видел. Ну, вот первый год такая мелочь, блин. Карандашик вот такой вот. А, вот? Вот такие? Ну, маленький. Ну, у меня побольше были, ну, хуйня вообще. Так. Раньше мы пробурили, ничего такие даже не поставили. клевали на. О, жду, поймал. Тащит. Оп, небольшой. Небольшие, видишь? О, Пашка, давай, пахан тащит. Пашка, на камеру покажи.
А, Паша? Рыба.